скажи мне, ветка Палестины, где ты росла, где ты цвела, каких холмов, какой долины ты украшением была. У вот лечистых Иордана востока луч тебя ласкал, ночной ли ветр в горах Ливана тебя сердито колыхал? Молитву ль тихую читали, иль пели песни старины, когда листы твои сплетали Салима бедные сыны? И пальма та жива ль поныне, все так же ль манит в летний зной она прохожего в пустыне широколиственной главой? Или в разлуке безотрадной она увяла, как и ты, и дольний прах ложится жадно на пожелтевшие листы? Поведай набожной рукою, кто в этот край тебя занес? Грустил он часто над тобою, хранишь ты след горючих слез? Иль Божьей рати лучший воин он был с безоблачным челом, как ты всегда небес достоин перед людьми и божеством? Заботой тайную хранима перед иконой золотой стоишь ты, ветвь Иерусалима, святыни верный часовой. Прозрачный сумрак, луч лампады, кивот и крест, символ святой. Все полно мира и отрады вокруг тебя и над тобой.